Скажи, пожалуйста, что здесь было до? Тут было классическое «до», как у наших бабушек и дедушек. Ну, то есть ковры такие вот узбекские, красивые. Но знаешь, я вот делю вот старые квартиры, вот эти, как мы их называем, бабушкины, на убитые в хлам и ухоженные. Вот здесь была ухоженная, потому что здесь одна семья, они всю жизнь здесь жили. Тут, понятно, не было ремонта, была старая мебель, но они как-то поддерживали все это в чистоте.